Привет, друзья! Сегодня у нас с вами важный разбор. Наконец-то появились хорошие новости для семейных бюджетов в Германии. Правительство Мерца утвердило масштабное налоговое послабление, которое позволит многим семьям сохранить до 600 евро в год. Во второй части выпуска важное предупреждение от криминальной полиции. Неосторожная попытка подработать тестировщиком приложений в интернете по новой схеме может привести к серьезным юридическим последствиям. А под занавес, друзья, выжмем с вами максимум из технических проверок. Эксперты TÜV назвали самые частые причины провала официального техосмотра, из-за которых водители нередко теряют большие суммы на совершенно обычных неисправностях. Досмотрите до конца, будет максимально полезно. Итак, друзья, мы с вами разберем, как именно чиновники коалиции Фридриха Мерца планируют снизить налоговую нагрузку для всех жителей Германии с низкими и средними доходами. Кабинет министров согласовал пакет реформ из 34 пунктов, направленных на сокращение бюрократических процедур на рабочих местах. Общий объем налоговых послаблений оценивается примерно в 10 миллиардов евро в год. При этом, согласно представленному плану, часть финансирования предполагается обеспечить именно за счет повышения налоговой нагрузки для наиболее обеспеченной категории налогоплательщиков в Германии. Давайте разберем с вами внутреннюю эту всю механику нововведений, чтобы вы понимали, как именно эти изменения отразятся на семейных бюджетах. Итак, чиновники Бундестага задействуют сразу три главных финансовых механизма, которые определяют размеры удержаний из ваших расчетных листов. Налоговая, назовем так, разгрузка произойдет за счет повышения базового необлагаемого минимума. Второе – это вычета на несовершеннолетних детей, а также стандартная компенсация рабочих расходов. Эти параметры фиксируют ту именно часть вашей зарплаты, с которой государство не взимает подоходный налог. Соответственно, как только планка вычетов сдвинется вверх, уменьшается налогооблагаемая база, и в распоряжении семей, то есть нас с вами, остается больше собственных средств. Текущий базовый лимит в Германии, я напомню, зафиксирован на уровне 12 348 евро, и законы предусматривают регулярную индексацию именно этой суммы, чтобы она на самом деле не отставала от реального прожиточного минимума, отражающего минимально необходимые бытовые расходы на нашу с вами жизнь в стране. Также правительство Мерца запускает двухэтапный перерасчет детского пособия. Государство повысит выплаты на каждого ребенка с нынешней отметки в 259 евро до финальной планки в 272 евро в месяц к 2028 году. Важно здесь преимущество этих выплат заключается и в том, что они начисляются абсолютно всем немецким семьям, независимо от уровня доходов родителей. В результате такие изменения помогут многим семьям сократить ежегодную налоговую нагрузку. Дополнительно, друзья, чиновники также планируют снизить фискальное давление во второй зоне прогрессии подоходного налога. То есть процентная ставка начнет расти не так быстро по мере увеличения ваших заработков, что и соответственно позволит ощутимо снизить налоговую нагрузку для специалистов со средними окладами. А вот здесь, напротив, максимальную налоговую планку, которая сегодня, я напомню, привязана к годовым доходам от 69 879 евро и выше, правительство Мерца планирует повысить. Таким образом, власти рассчитывают частично перераспределить общую налоговую нагрузку в сторону граждан с наиболее высокими доходами и владельцев крупного бизнеса. Согласно официальным расчетам министерства, когда весь этот утвержденный налоговый механизм заработает в полную силу, обычная работающая семья с двумя несовершеннолетними детьми сможет получить финансовую выгоду. При суммарном налогооблагаемом доходе супруга в размере 60 тысяч евро в год, начиная с 2028 года, дополнительная экономия может превысить 600 евро за каждые 12 месяцев. Анализ структуры семейных налоговых деклараций показывает, что эти сохраненные средства способны стать ощутимой поддержкой для домашнего бюджета и помогут частично компенсировать влияние инфляции.
Основным источником финансирования всех этих фискальных послаблений для среднего класса станут изменения налога на богатых, как я сказал. Государство, то есть, решило разделить эту ставку на два отдельных уровня. С нового года граждане с годовым доходом от 250 тысяч евро будут платить в казну 45%, а для тех бюргеров, чьи заработки превышают 280 тысяч евро в год, ставку повышают до 47%. По прежним правилам максимальная налоговая ставка, напомню, составляла 45% и применялась только к суммам от 277 826 евро. Но вместе с этими изменениями для части граждан появляются и дополнительные расходы. Внимание, друзья! Чиновники снижают налоговый вычет за оплату услуг домашних мастеров по ремонту и модернизации квартир с тех самых привычных 20% до 15%. Еще одним изменением станет повышение единой налоговой ставки на небольшую подработку мини-джоб. Этот сбор увеличивается сразу с 2 до 5%, хотя ранее и в правительстве действительно обсуждали возможность полной отмены такой формы занятости. Также канцлер Фридрих Мерц на недавней буквально пресс-конференции заявил: «Сегодня действительно хороший день, мы возвращаем Германию на путь экономического роста, и теперь всем очевидно, что это абсолютно реальная задача». Но пока, друзья, главе правительства объективно не удалось на самом деле переломить затяжные экономические трудности в Германии, поэтому он стремится как можно скорее продвинуть какие-либо фискальные послабления для стимулирования деловой активности. Также глава кабинета заявляет, что руководящий политический блок демонстрирует сегодня стремление к масштабному обновлению государства, однако при сопоставлении итоговых документов с первоначальными черновиками становится нам с вами ясно, что утвержденный вариант выглядит компромиссно и достаточно сдержанно. Например, лидер социал-христиан Маркус Зёдер прямо заявил, что эти меры не станут резким поворотом, а будут лишь первым шагом на том самом пути преодоления стагнации. При этом левое крыло коалиции с ДПГ предлагало еще сильнее повысить налоги для состоятельных граждан и изменить правила налогообложения наследства. Однако остальные партнеры Бундестага эти предложения не поддержали. Также, помимо фискальных изменений, масштабная правительственная программа Мерца восстановления занятости включает в себя уменьшение каких-либо бюрократических процедур для бизнеса и более строгие правила проверки медицинских больничных листов. Здесь, друзья, примечательно, что инициатива по увеличению продолжительности рабочей смены в текущий пакет документов включать не стали, то есть перенеся обсуждение этого вопроса на конец года. А вот дальше, друзья, важное предупреждение от правоохранительных органов Германии, где обычный поиск дополнительного заработка в интернете может привести к серьезным юридическим последствиям. Работа на дому в качестве удаленного тестировщика различных цифровых сервисов звучит весьма привлекательно для студентов, мам в декрете и безработных бюргеров. Однако для многих людей подобные вакансии заканчивались серьезными проблемами. Правоохранительные органы сообщили о мошеннической схеме, которая вызвала широкий общественный резонанс. Объявления под вывеской «Тестировщик приложений» выглядят абсолютно легально и даже убедительно, как рассказала обычная немка Дженнифер Б. в эфире популярной телевизионной передачи телеканала МДР. Это все сводилось к обычной проверке программного обеспечения и написанию коротких отзывов за вознаграждение. Обнаружив привлекательную вакансию на авторитетной платформе Indeed, девушка сразу отправила свое резюме. Ей оперативно прислали список мобильных игр для составления обзоров. Но, друзья, вскоре кураторы расширили список заданий, предложив протестировать специальные сервисы верификации личности. Само задание заключалось в открытии личных демо-счетов в коммерческих банках под предлогом оценки качества программного обеспечения. Вся дальнейшая коммуникация с представителями этой компании разворачивалась исключительно в популярном мессенджере WhatsApp. Собеседники настойчиво просили девушку максимально точно имитировать поведение обычного благонадежного клиента финансовой организации. Они уверяли, что сразу после завершения технических проверок программного обеспечения все эти демонстрационные аккаунты будут автоматически закрыты.
Доверчивая немка выполнила указания, то есть выслала представителям компании по почте свою новую дебетовую карту и весь пакет полученных из банка кодов. В ответ ей прислали подтверждение о том, что счета якобы успешно закрыты. Однако, как позже выяснилось, что этот документ не соответствовал действительности. Ситуация прояснилась, когда Дженнифер Б. неожиданно обнаружила в почтовом ящике официальное уведомление о том, что крупный международный перевод не может быть обработан. Тогда же выяснилось, что ее личные счета продолжали оставаться активными. По данным следствия, неизвестные использовали такие счета для проведения различных финансовых операций, происхождение которых впоследствии вызвало вопросы у правоохранительных органов. Осознав серьезность ситуации, женщина немедленно обратилась в банк с просьбой заблокировать все доступы, а затем подала заявление в полицию. В дальнейшем ей пришлось подтверждать, что она сама стала жертвой мошеннической схемы и не знала, каким образом ее данные могли быть использованы третьими лицами. Чтобы надежно защитить свой кошелек и репутацию при поиске удаленного заработка в гибком графике, жителям Германии сегодня необходимо хорошо запомнить базовые инструкции безопасности. Крупнейшие финансовые институты страны, включая авторитетные розничные банки ING, регулярно публикуют официальные сообщения с предупреждениями из-за роста числа подобных фиктивных аккаунтов. Профильные юристы подготовили также перечень рекомендаций, которые помогут избежать серьезных юридических и финансовых последствий. Запомните, друзья, главное: не следует пересылать незнакомым лицам копии удостоверений личности, водительские свои права или конфиденциальных налоговых документов. Также не рекомендуется открывать банковские счета на свое имя по просьбе третьих лиц. Запомнили? Даже если это объясняет необходимостью технической проверки программного обеспечения. Перед отправкой вашего резюме обязательно, друзья, проведите самостоятельную проверку работодателя. То есть изучите все отзывы, проверьте сведения о компании в официальных торговых реестрах Германии и убедитесь, что организация действительно существует. Если же у вас появились хоть малейшие обоснованные подозрения, что ваши персональные данные могли использоваться не по назначению, действовать следует без промедления. Свяжитесь срочно со службой поддержки вашего банка и попросите временно ограничить операцию по счету. Обратитесь также в полицию и при необходимости проконсультируйтесь в обществе защиты прав потребителей. Дополнительно специалисты рекомендуют использовать функции блокировки нежелательных телефонных звонков, поскольку подобные предложения нередко сопровождаются и навязчивыми звонками и сообщениями. И это еще не все. Далее подробный технический разбор для водителей Германии, где игнорирование регламентов может обернуться дополнительными расходами. Итак, в Германии каждый владелец транспортного средства обязан строго соблюдать график государственно-технического контроля. Точные сроки следующего визита на станцию указаны на цветной наклейке заднего номерного знака автомобиля, а за просрочку установленной даты инспекторы могут выписать штраф. Во время проверки специалисты оценивают экологические параметры выхлопов и общее техническое состояние основных узлов автомобиля. Свежий официальный годовой отчет экспертной организации TÜV наглядно показывает актуальную статистику технических неисправностей. Сегодня инженеры проанализировали результаты 9,5 миллионов плановых проверок легковых автомобилей абсолютно по всей Германии. По итогам исследования практически каждый пятый автомобиль, а это 21,5% от общего числа проверенных машин, не прошел техосмотр с первого раза из-за выявленных многих технических неисправностей. При этом специалисты отмечают, что данный показатель постепенно увеличивается. Наиболее распространенными причинами остаются неисправности световых приборов и повышенный износ элементов ходовой части. Неисправности ближнего света остаются самой массовой причиной замечаний для автомобилей старше 13 лет. Проблемы с габаритными огнями и задними фонарями также регулярно входят в число наиболее частых замечаний. Что же касается самой подвески, то здесь инспекторы чаще всего фиксируют повышенный износ тормозных дисков. Кроме того, с увеличением возраста автомобиля возрастает и вероятность получить отрицательное заключение техосмотра из-за
утечки масла из двигателя или коробки передач. Впервые в своей многолетней практике экспертной организации TÜV выделили в отдельную категорию аккумуляторный электрический транспорт, и результаты этого глубокого анализа привлекли большое внимание автомобильного сообщества Германии. Статистика проверок показывает, что владельцы современных машин нередко сталкиваются с самыми обычными неисправностями, которые конструктивно никак абсолютно не связаны со сложными высоковольтными батареями или электрическими моторами. Чаще всего в протоколах технической их проверки по-прежнему фигурируют неисправности осветлительных приборов и оптики. Абсолютным лидером по надежности среди зеленых, скажем так, автомобилей стал итальянский городской сити-кар Fiat 500e, продемонстрировавший очень хорошие результаты по долговечности основных узлов. Однако для большинства тяжелых кроссоверов и седанов наиболее уязвимой остается ходовая часть. Из-за большой массы литий-ионных батарей быстрее изнашиваются сайлент-блоки, шаровые опоры и амортизаторы. Отдельное внимание специалисты обращают и на тормозную систему. У французской модели, например Peugeot 208e, эксперты регулярно отмечают повышенную коррозию и износ тормозных дисков. Кроме того, в некоторых моделях электрической линейки немецкого концерна Volkswagen во время технических проверок специалисты периодически выявляют неисправности стояночного тормоза, из-за чего владельцам приходится раньше времени обращаться в сервис для проведения ремонта. Впрочем, за вычетом этих моделей все остальные протестированные экологические автомобили продемонстрировали результаты выше среднерыночных показателей. Если же детально разобрать более молодой и популярный американский бренд Tesla, то для его массовых линеек Model 3, Model Y наиболее характерны повышенный износ элементов многорычажной подвески, неисправности тормозных механизмов и периодически выявляемые неполадки в программном обеспечении системы освещения. Как пояснил ведущий технический эксперт экспертной организации TÜV господин Вольц, состояние подвески тормозов и световых приборов наглядно подтверждает, что аккумуляторный транспорт нуждается в регулярных технических проверках точно так же, как и классические бензиновые автомобили. На этой аналитической ноте наш подробный обзор полностью, друзья, завершен. Завтра я буду ждать вас здесь же со свежей порцией самых честных, глубоких и полезных новостей о законах, налогах и ваших деньгах в Европе. Если вам понравился сегодняшний разбор про масштабное снижение налогов для семей в рамках реформы Фридриха Мерца, предупреждение о мошеннической схеме с фиктивным трудоустройством тестировщиком и самые распространенные причины непрохождения государственного техосмотра по данным экспертов TÜV, обязательно подписывайтесь, поставьте лайки, спасибо за просмотр до самого конца.